Дорогие друзья, доводилось ли вам видеть когда-нибудь квадратные волны? Это что за абстракционизм? Вот так выглядят камины в стиле хай-тек. Называется он лагуна. По периметру очага такие множественные ступенечки по бокам и сверху, снизу большое основание. Размеры 1,20 м длина камина, либо ширина, другими словами. По низу, обращайте внимание, размеры даются по самым выступающим частям камина. И высота камина 95 сантиметров. Не забудьте по поводу нашего нового камина поставить лайк, вот так это выглядит внизу такая штучка. А также не забудьте подписаться на наш канал. Подписчиков мы с Натальей Юрьевной очень сильно любим. Скажи? Очень сильно. А еще подписчикам мы делаем очень серьезные скидки. Да ладно! Данный камин покрыт эмалью под названием серый шелк. Такой необыкновенно красивый цвет, современный. Лепота. Но цвета мы делаем любые. Присылайте нам номер эмали по каталогу RAL. Присылайте любую фотографию вашей мебели или не вашей мебели. В общем, что-нибудь нам присылайте. Также внизу под видео будет мой телефон. Зовут меня Антон. Все мы с вами обсудим. Какой цвет, какой размер, какой очаг. Это там, где горит огонь. И сделаем вам по вашим пожеланиям. А что, так можно было, что ли? Очаги также устанавливаются разные. Внизу под видео будет ссылка именно на данный камин, а также на другие камины из этой серии. И в каждый свой камин мы предлагаем несколько вариантов очагов. Вот здесь, например, стоит замечательный очаг, который называется Сапфир 25,5. 25,5 это ширина очага в дюймах. Средний размер, очень красивый очаг. В комплекте идет вот такой вот пульт. Можно делать крайне необычные сочетания пламени. И с помощью вот этого пультика мы можем их менять. Смотрите, что делается. О, видали? Сотни вариантов. Про этот очаг у меня уже был обзор. Можно поподробнее все посмотреть. Отдельно регулируем огонечек. Как вы слышите, есть прекрасный звук потрескивания дров. Регулируется яркость, скорость пламени. Конечно же, есть функция обогрева. Если вдруг вам хочется что-то более традиционного, тогда легким движением руки брюки превращаются. Снимаем вот это вот стеклышко и та-дам! В комплекте к очагу идут самые обычные дрова. Ну, понятно, что это муляж дров пластмассовый, сделан довольно хорошо. Ставятся по стеклышко дровишки, и у вас получается обычный традиционный дровяной классный камин. Замечательно, поразительно, гениально. Спасибо, что посмотрели. Ждем ваши заказы. Всего вам доброго.